Так, приветствую вас у УАЗовода. На некоторых уже поезженных УАЗиках при движении по неровной дороге, там выбоины всякие, вот едешь, и у тебя руль такой прям с таким свистом, ту-ту-ту-ту-ту-ту, так вот стучит что-то, вроде как в рулевой колонке здесь. Все брякает, вроде руль, все жестко, там стоит свист такой, прям вот непонятно, все жестко, вроде потрогаешь, ничего не свистит, ни пластик, ни это, вот. Ребят, посмотрите свой рулевой вал, вот этот вот, шлицы ржавеют, начинает закисать и начинает свист там, ну, на сухую, вот. Помажьте масличком туда просто, полейте, и все, и будет как бы счастье.